пожилые рыбы лежат вдвоем, наблюдают с открытым ртом, как стальную реку в сердце моем одевает тяжелым льдом, как земля черствеет, как черный хлеб, как все небо пустой квадрат, и как ветер делается свиреп, не встречая себе преград. И одна другой думает, день за днем тьма съедает нас нежуя. Бог уснул, и ночью блестит на нем серебристая чешуя. И другая думает, мир охрип, только кажется слышно мне, как снаружи двое горячих рыб все поют у себя на дне. Фонари, воздетые на столбы, дышат чистым небытием. Мы сидим и дышим друг другу в лбы. Рыбам кажется, что поем.